Вы смотрите на последние минуты жизни 15-летней мексиканской девушки. На этих кадрах она сидит с завязанными глазами, улыбается и ждет обещанный подарок от своих лучших подруг. Лия Монферрат еще не знает, что через несколько секунд две ее подруги накинут ей на шею веревку и начнут душить ее, записывая все происходящее прямо на камеру мобильного телефона. Но самое страшное произошло после совершенного убийства. Осквернив тело жертвы с помощью обычного кактуса, юные палачи зафиксировали весь этот ад на свои телефоны ради одной цели – продать запись издевательств на закрытых площадках в интернете. Кадры этой расправы также отправили матери погибшей, а затем утекшие в сеть, спровоцировали колоссальный взрыв гнева общества. Сегодня мы разберем дело, произошедшее совсем недавно и поразившее всю Мексику. Лия Монферрат родилась 6 апреля 2010 года и жила с матерью, Кармен Бенитес, в муниципалитете Плутарка, Элиас Кальес, приграничном районе между мексиканским штатом Сонора и американской Аризоной. Кармен растила дочь одна, отец давно исчез из их жизни. Она много работала, стараясь дать Лие лучшее будущее, постоянно напоминая ей об учебе и чтобы та всегда была осторожной в их городе. К 2025 году жизнь Лии, которой на тот момент исполнилось 15 лет, проходила по привычному и простому маршруту. Ее подруги, Бриджит и Мирея, были на год старше ее, но это не мешало им учиться в одной школе и находиться в одном окружении в маленькой общине, где все друг друга знали. Окружающие описывали ее как миниатюрную, застенчивую, но при этом милую и послушную девушку, которая никогда и никому не доставляла проблем. У нее была счастливая жизнь, и ничто в ней не позволяло предположить, что у этой истории будет такой трагический и пугающий конец. Место, где жила Лия, было регионом, где граница делит не только территории, но и выступает социальным и эмоциональным пределом. Местное общество глубоко травмировано насилием, исчезновение людей и постоянное ощущение риска здесь давно стали пугающей повседневной реальностью, с которой молодые люди вынуждены уживаться и учиться защищаться с раннего детства. Круг общения Лии в средней школе был узким. В этом маленьком мире две девушки были особенно близки к ней с самого детства. Они вместе играли, делились секретами и мечтали когда-нибудь вместе уехать в большой город. Это были ее ровесницы – 16-летние Бриджит Моника и Мирея Каролина Навак. Это не была поверхностная дружба, их связывали долгие годы взросления, и именно поэтому Лия доверяла им с закрытыми глазами. Однако за фасадом долгой детской дружбы Бриджит и Миреи скрывались куда более сложные и глубокие отношения, которые они тщательно оберегали от консервативного провинциального общества. Близкие замечали, что девушки были буквально неразлучны и демонстрировали друг другу нездоровую, почти болезненную привязанность, выходящую за рамки обычного девичьего общения. В их замкнутом мире появление любого третьего человека воспринималось ими как угроза их близости. Однако подростковый возраст – это скрытая гора противоречий, где подросткам часто до боли хочется признания и лидерства. Со временем дружба начала давать трещины из-за типичных девичьих разборок. У них началось нездоровое соперничество. Кто-то хотел выглядеть красивее, кто-то требовал к себе больше внимания. В этой конкретной истории банальные разногласия стремительно эскалировали в очень зловещую и мрачную сторону. Мирея Каролина Навак и Бриджит Моника начали систематически унижать Лию. Это была целенаправленная травля с целью унизить ее и принизить как личность. Они использовали любые способы для издевательств как в социальных сетях, так и при личных встречах. Моментом, на котором они сосредоточились с особой жестокостью, стал не только цвет кожи Лии Монферрат и ее этническое происхождение. Как позже выяснилось из анализа их личных переписок, скромная Лия в какой-то момент стала объектом романтического интереса со стороны Миреи Каролины. Мирея Каролина пыталась оказывать ей знаки внимания, которые Лия в силу своей гетеросексуальности воспринимала лишь как дружеские. Узнав об этом, Бриджит Моника, состоявшая в тайных близких отношениях с Миреей Каролиной,
устроила партнерше дикую сцену ревности. Чтобы доказать Бриджит Монике свою верность, Мирей Каролина согласилась на чудовищный компромисс – вместе уничтожить ту, кто встал между ними. Подруги начали проявлять к Лии открытый агрессивный расизм, используя его как предлог для выплеска личной злобы. Кармен Бенитес, у которой были очень близкие и доверительные отношения с дочерью, знала обо всех этих моментах в ее жизни. Однако, как и любая любящая, но наивная мать, она считала, что это просто сложная подростковая фаза, обычные девичьи ссоры, которые со временем пройдут сами собой, и позволяла ситуации течь своим чередом, чтобы девочки разобрались самостоятельно. Она просто физически не могла представить, что эти глупые обиды перерастут в реальную угрозу для жизни ее ребенка. Со временем ситуация только ухудшалась, насмешки усиливались, и после очередной крупной ссоры девочки полностью перестали общаться, окончательно разорвав отношения. Но незадолго до трагедии произошло странное событие. Бриджит Моника и Мирея Каролина Новак вдруг снова начали искать контакты с Лией, демонстрируя желание помириться. Дружба, казалось, возобновилась, и Лия, будучи незлобивой и невинной, выглядела очень счастливой, полагая, что весь негатив остался в прошлом. Кармен Бенитес тоже выдохнула с облегчением. Никто вокруг не мог заподозрить, что у 16-летних девушек может быть столько зла в сердце, и что это внезапное примирение было полностью фальшивым, за ним скрывался тщательно продуманный умысел. Кульминация ненависти вырвалась наружу 24 сентября 2025 года, ровно за день до преступления. В этот день Лия шла по улице в местный магазин, чтобы пополнить счет на телефоне, и взяла с собой своих маленьких щенков. В этот момент ее увидела совершеннолетняя приятельница Бриджит Моники по имени Ямин. Сама она не являлась подругой Лии, но охотно поддерживала травлю, которую устроили 16-летние девушки. Ямин из-под тишка сфотографировала Лию со щенками и отправила этот снимок Бриджит Монике, прикрепив крайне мерзкое расистское сообщение на испанском языке: «Смотри, какая она черная». Ямин, знавшая о специфических отношениях между подругами и их болезненном отношении к Лие, намеренно подогревала этот конфликт. К фотографии она прикрепила фразу, которая позже приобрела зловещий смысл. Медиа точно не сообщают, как именно содержание этого чата просочилось наружу, но известно, что Кармен Бенитес быстро узнала об этом оскорблении. Как настоящая мать, она не стала молчать и бросилась на защиту своего ребенка. Она разыскала Ямин и Бриджит Монику, которые в тот момент находились вместе, и прямо на улице, на глазах у многочисленных свидетелей и соседей, устроила им серьезный скандал. Между ними произошла бурная ссора. Именно во время этого скандала Бриджит Моника посмотрела прямо в глаза Кармен Бенитес и открыто высказала прямую угрозу. Она громко и четко заявила, что этот инцидент здесь не закончится. Впереди их ждут новые вещи, и сказала женщине готовиться к худшему. Кармен Бенитес, конечно, запомнила эти слова, и в ее душе поселилась тревога. Однако даже после такого острого конфликта ни она, ни Лия не могли представить, какую именно страшную месть задумала Бриджит Моника. Они списали это на очередные грубые угрозы со стороны вспыльчивого и невоспитанного подростка. Наступил роковой день, четверг 25 сентября 2025 года. После вчерашней суматохи Кармен Бенитес постаралась успокоиться и продолжить жить, как ни в чем не бывало. Вечером они вместе с Лией отправились на детский день рождения, который праздновался в их общине. Они общались с гостями, ели праздничные угощения, веселились и в целом хорошо провели время. После 21 часа 30 минут Лия подошла к матери и тихо сказала, что немного устала, поэтому хочет вернуться домой и будет ждать ее там. Кармен Бенитес, в чьей голове все еще эхом отзывались вчерашние угрозы, отпустила дочь, но строго-настрого запретила ей отклоняться от маршрута. Она попросила идти строго по главной улице, нигде не задерживаться и сразу запереть за собой входную дверь. Материнское сердце будто предчувствовало недоброе. Лия покорно согласилась, попрощалась и пошла в сторону дома. Кармен провела на празднике еще около 20 минут.
Именно в этот короткий промежуток времени и состоялась смертельная ловушка. Пока Лия шла по темнеющей улице, ее якобы случайно встретила Мирея Каролина Новак. Она использовала очень простой, но действенный предлог, против которого девочка не смогла устоять. Мирея ласково сказала, что они с Бриджит Моникой приготовили для нее особенный подарок в знак окончательного примирения и позвала ее к одной из них домой. Чтобы окончательно развеять сомнения Лии, она пошла на изощренную уловку. Она пообещала познакомить ее с парнем, который Лии давно тайно нравился. Это был полностью вымышленный предлог, жестокая приманка, сыгравшая на девичьих мечтах. Поскольку вчерашний конфликт у Кармен произошел именно с Бриджит и Ямин, а Мирея в нем напрямую не участвовала, Лия ничего не заподозрила и абсолютно спокойно пошла следом за девушкой. В это же время Кармен Бенитес, все еще находившаяся на празднике, и вдруг она увидела, как мимо дома на огромной скорости пронеслась машина, принадлежащая семье Бриджит Моники. В тот момент это не вызвало у женщины явных подозрений, но внезапное внутреннее беспокойство заставило ее немедленно собраться и поехать домой. Прибыв на место, Кармен обнаружила, что ее дочери в доме нет, хотя та обещала вернуться сразу. Она принялась непрерывно звонить на мобильный телефон Лии, но из динамика доносились лишь длинные безответные гудки. Она отправляла сообщения в мессенджерах, но они оставались непрочитанными. В нарастающей панике Кармен выбежала на улицу. Она бегала по окрестностям, обходила дома, опрашивала соседей, выясняя, видел ли кто-нибудь ее девочку, но никто ничего не знал. В ходе этих отчаянных ночных поисков Кармен наткнулась на улице на Бриджит Монику и Мирею. На прямой вопрос матери подруги с абсолютным леденящим душу спокойствием посмотрели ей в глаза и ответили, что понятия не имеют, где находится Лия, и сегодня ее вообще не видели. В этот момент Кармен Бенитес осталась один на один со своим пугающим неведением в маленьком поселке. Она провела всю ночь без сна, молясь и вглядываясь в темноту за окном. С первыми лучами солнца 26 сентября Кармен Бенитес пошла в полицию, чтобы заявить об исчезновении несовершеннолетней. Правоохранительные органы отреагировали оперативно, был активирован официальный разыскной протокол, по всему району начали расклеивать ориентировки с фотографией Лии Монферрат. К поискам незамедлительно подключились волонтерские отряды, соседи и просто неравнодушные люди. Социальные сети мгновенно заполнились призывами о помощи. А в это время Бриджит Моника и Мирея Каролина Новак со стороны молча и хладнокровно наблюдали за чужим горем. Пока поисковые отряды прочесывали пустыри, следователи начали отрабатывать первые оперативные зацепки. В поле зрения властей попал взрослый мужчина, идентифицированный как Мартин, более известный в криминальных кругах района под прозвищами Эль Карузо. Следствие внезапно объявило его главным подозреваемым в исчезновении Лии. Эта часть истории выглядит крайне запутанной и обрывочной. В местных мексиканских СМИ и официальных отчетах прокуратуры образовалась огромная информационная дыра. Полиция так и не обнародовала конкретные причины, почему именно Мартин попал под подозрение и какая связь существовала между ним и пропавшей девочкой. Но дальше ситуация стала еще более шокирующей. Спустя несколько дней, когда полиция наконец установила его местонахождение, мужчина был уже мертв. Это мгновенно породило устойчивые слухи об устранении важного свидетеля, который мог что-то знать. Однако ни один источник в интернете, ни официальные пресс-релизы, ни детальные расследования так и не раскрыл причину смерти Мартина. Было ли это убийство, суицид, несчастный случай или естественные причины? Пресса оставила этот важнейший вопрос без каких-либо объяснений, создав глухой тупик в данной ветке расследования. Но следствие продолжилось. Шли дни, неопределенность росла, а несчастная Кармен Бенитес продолжала искать свою дочь без отдыха, без сна, цепляясь за последнюю надежду. В один из дней посреди этого кошмара на ее телефон пришло анонимное сообщение. В нем не было имени отправителя, но внутри был прикреплен видеофайл. Когда ничего не подозревающая мать открыла его, она столкнулась с запредельной, нечеловеческой жестокостью.
На записи были запечатлены последние минуты жизни ее единственной дочери и то, как именно у нее отнимают жизнь. Те, кто совершил это преступление, не просто убили девочку, они решили изощренно, как им казалось, наказать мать невинной девушки, заставив ее лично смотреть на сцену казни своего ребенка. Как именно это видео смогли отправить полностью анонимно, до сих пор загадка. Ведь обычные мессенджеры вроде WhatsApp всегда привязаны к номеру телефона. Скорее всего, они использовали скрытые платформы или создали фейковый аккаунт-однодневку. Тем не менее, полиция сработала оперативно и вскоре получила точные сведения о том, кто именно отправил это жуткое сообщение. Благодаря этой страшной видеозаписи и быстрым действиям со стороны прокуратуры, 1 октября 2025 года полиция прибыла с обыском к дому одной из несовершеннолетних подозреваемых. На заднем дворе этого дома, расположенного в сельской общине на севере страны, была обнаружена свежезакопанная неглубокая яма. Специалисты незамедлительно приступили к эксгумации, после чего обнаружены человеческие останки, которые были экстренно отправлены в судебно-медицинскую лабораторию для проведения ДНК-экспертизы. Узнав о находке все это время, Кармен Бенитес до последней секунды умоляла Бога: «Господи, пусть это будет не моя девочка». Но чуда не произошло. Лабораторные исследования официально подтвердили: останки принадлежат Лии Монферрат. Услышав это, мать потеряла сознание из-за сильного изменения тканей под воздействием извести и начавшегося разложения. Кармен так и не разрешили открыть гроб, чтобы попрощаться с дочерью лицом к лицу в последний раз. Результаты комплексной судебно-медицинской экспертизы показали, что Лия скончалась от механической асфиксии, полного лишения дыхания в результате удушения. Через несколько дней тело передали семье, и вся община со слезами на глазах проводила Лию в последний путь, бережно пронося закрытый гроб по тем самым улицам, где она еще недавно мечтала о будущем. При поддержке различных государственных силовых структур следователи провели детальную реконструкцию преступления. Оказалось, что Бриджит Моника и Мирея Каролина Новак действовали с поразительным, расчетливым хладнокровием, которое невозможно объяснить простой подростковой импульсивностью. Приведя Лию в дом под предлогом знакомства с парнем и вручения подарка, они усадили ее на стул. Лия, доверяя подругам детства, весело смеялась и ждала обещанного сюрприза. Ей аккуратно завязали глаза плотной повязкой. На видео видно, как она сидит, доверчиво улыбаясь, и пытается угадать, какой подарок ее ждет. Через несколько секунд последовательность кадров резко меняется. Пока одна из девушек цинично смеялась, они накинули на шею Лии заранее приготовленную веревку. Бриджит, Моника и Мирея схватились за разные концы и начали тянуть их, из-за чего девочка оказалась полностью обездвижена. Пока одна удерживала ее, вторая снимала происходящее на телефон. Все случилось очень быстро. Лия пыталась освободиться и подняться, но две девушки действовали слишком слаженно. Ее смех постепенно сменился тяжелым дыханием, после чего вокруг воцарилась полная тишина. После произошедшего девушки продолжили запись на телефон, будто не до конца понимали серьезность ситуации. На видео бросалась в глаза не только их согласованность, но и необычная эмоциональная связь между ними. В некоторые моменты они переглядывались, словно воспринимали случившееся как общий секрет. Камера также зафиксировала, как после этого они обнялись рядом с местом происшествия. Более того, как позже стало известно из шокирующих публикаций, во многих новостных источниках и независимых расследованиях нападавшие не остановились на самом убийстве. Уже над мертвой девочкой они совершили чудовищное по своей мерзости надругательство, изнасиловав ее анус кактусом. Весь этот процесс они хладнокровно зафиксировали на видео. Цель этого акта была не только в получении извращенного удовольствия, ведь они выставили эту запись на продажу на закрытых площадках в Даркнете. Позже следователи киберполиции установили, что за это жуткое видео им была переведена цинично ничтожная сумма – всего $139. Затем они завернули труп Лии в плотную ткань, оттащили на задний двор, выкопали яму, засыпали тело строительной известью,
чтобы уничтожить следы и запах, а далее они закопали ее. Убийцы были абсолютно уверены, что никто и никогда их не разоблачит. Но их подвела собственная самоуверенность. Девушки начали делиться этой записью со знакомыми, из-за чего видео быстро распространилось в сети и привлекло внимание правоохранительных органов. После задержания Бриджит Моника и Мирея Каролина Новак были переданы в специализированную систему правосудия для несовершеннолетних. Им предъявили сразу несколько серьезных обвинений. На первых этапах девушки вели себя вызывающе и отрицали свою ответственность, утверждая, что все началось как неудачная школьная шутка, связанная со старым конфликтом в общем чате. Однако, когда следователи представили убедительные доказательства – видеозапись, найденные предметы и переписку, им пришлось признать свою причастность. В качестве причин произошедшего упоминались сильная зависть, личная неприязнь и напряженность в их собственных отношениях. В марте 2026 года, во время судебного процесса, прокурор зачитал фрагменты их личной переписки. Защита пыталась выдать это за обычную девичью дружбу. Однако материалы дела четко доказали существование между подсудимыми романтической связи. Убийство Лии было спланировано ими как жестокое доказательство любви и преданности друг другу, своего рода клятвы на крови. Судебный процесс завершился в марте 2026 года. Вердикт судьи поверг семью жертвы и всю общественность в состояние глубокого шока. Из-за специфики мексиканского законодательства, защищающего права несовершеннолетних, приговор оказался невероятно мягким. Обеим нападавшим, несмотря на всю тяжесть содеянного, назначили всего по 3 года пребывания в закрытом воспитательном учреждении для несовершеннолетних. Более того, суд установил компенсацию за моральный ущерб семье погибшей. В различных судебных источниках фигурировали разные суммы. В одних документах стояла абсурдная цифра в 5000 мексиканских песо, что равно меньше $300 Соединенных Штатов. Но для Кармен Бенитес эти деньги выглядели как откровенная насмешка над ее горем, учитывая, что только базовые расходы на похороны превысили более $2000. Несчастная мать категорически отказалась принимать любые выплаты от убийц своей дочери. Услышав окончательный вердикт, Кармен закричала на весь судебный зал: «Это несправедливость, моей дочери больше нет, а они выйдут на свободу меньше, чем через 3 года». Мать открыто заявила, что если бы она вовремя не подписала определенные юридические соглашения в процессе, этих девочек могли отпустить прямо из зала суда. Этот приговор разжег настоящий пожар гнева по всей Мексике. Протесты начали множиться в геометрической прогрессии. Массовые марши и пикеты вспыхнули по всей стране. Кармен Бенитес лично возглавила эти митинги перед зданиями судов, требуя пересмотра дела. Общество требовало, чтобы подростков судили как взрослых, учитывая запредельную жестокость и цинизм совершенного преступления. Во время митингов Кармен заявила, что матери Бриджит и Миреи вели себя вызывающе. Открыто оскорбляли ее в стенах суда и в лицо насмехались над ее материнской болью. Именно поэтому Кармен приняла твердое решение подать апелляцию. Ее главной жизненной целью теперь стало не просто добиться максимального срока для убийц, но и инициировать глобальную правовую реформу, которая навсегда запретит применять смягчающие статьи к несовершеннолетним преступникам, если в их действиях доказан злой умысел и преднамеренность. Пока миллионы людей требовали введения смертной казни или пожизненного заключения для юных палачей, отдельные правозащитники робко напоминали, что эти девочки тоже в какой-то степени продукт и жертвы глубоко больного, жестокого и криминализированного общества. Под мощным и непрекращающимся давлением разгневанного общества местные мексиканские законодатели были вынуждены экстренно выступить с предложениями о реформировании уголовного законодательства. Речь идет о существенном ужесточении наказаний в случаях, когда несовершеннолетние умышленно и осознанно нарушают фундаментальные права человека и лишают людей жизни. Произошедшее с Лией Монферрат стало невосполнимой, страшной трагедией,
оставивший после себя огромный пласт тяжелых социальных вопросов. Действующие законы не смогли защитить невинную девочку при жизни, а после смерти лишили ее семью базового чувства справедливости. Данная трагедия вскрывает глобальную проблему. Несовершеннолетние убийцы защищены гуманными нормами, гарантирующими им минимальные сроки. Но способны ли к интеграции в общество те, кто в 16 лет ради жестокой забавы хладнокровно душит подругу на камеру? Мягкостью правосудия активно пользуются и криминальные синдикаты, массово нанимая подростков в качестве неприкасаемых киллеров. Такие статьи, как умышленное убийство и групповое изнасилование, должны быть исключены из категории подростковых проступков, а виновные судиться на общих основаниях со взрослыми. В свою очередь, Бриджит Моника и Мирея Каролина Новак совсем скоро отбудут свои смехотворные символические наказания. Они выйдут на свободу молодыми, здоровыми и продолжат жить своей привычной жизнью. А 15-летняя Лия Монферрат этого сделать уже никогда не сможет. Для ее матери Кармен Бенитес и близких эта рана останется кровоточить навсегда, ведь пережить потерю ребенка в таких нечеловеческих обстоятельствах – это крест, который невозможно нести без боли. 3 часа утра. Телефон 20-летний Хизер Элвис внезапно издает сигнал возле глухого лодочного причала на реке Уокамор. Вокруг ни души, тихо, темно. Буквально через минуту с ее телефона трижды подряд пытаются набрать один и тот же номер. Но никто не отвечает. В 3:41 происходит еще один звонок, но снова никто не отвечает. Затем в 3 часа 42 минуты телефон Хизер навсегда исчезает из сети. Примерно в ту же минуту камеры наблюдения фиксируют темный пикап «Форд», ведущий к дороге, откуда звонил телефон девушки. За рулем находится мужчина, с которым Хизер отчаянно пыталась разорвать отношения. Это Сидней Мурер, женатый отец 3 детей. Спустя 10 минут этот же пикап на полной скорости покидает район. А уже через несколько часов полиция обнаружит брошенный автомобиль Хизер у самой реки. Двери заперты, но внутри нет ни телефона, ни сумочки, ни ключей. Хизер Элвис бесследно исчезла. Всего за несколько часов до этого девушка плакала, разговаривая по телефону с подругой. Она успела рассказать, что Сидней снова вышел на связь. Уверял, что он ушел от жены и умолял о встрече. Хизер согласилась просто поговорить. Это был последний раз, когда кто-либо слышал ее голос. Но эта трагедия началась задолго до роковой ночи, на пустынной дороге. Все закрутилось со случайной встречи в ресторане, с романа, который начинался как банальная интрижка, но стремительно превратился в смертельную ловушку. 20-летняя Хизер Элвис была старшей дочерью Терри и Дебби Элвис. Семья была невероятно дружной. Особенно близкие отношения у Хизер сложились с отцом. Они созванивались и переписывались каждый день. При этом девушка всегда отличалась своей независимостью от родителей. Когда в 2011 году она окончила старшую школу и решила съехать от родителей, чтобы снимать квартиру со своей лучшей подругой, тогда же Терри и Дебби полностью ее поддержали. В свои 20 Хизер много работала официанткой. Параллельно она училась на курсах косметологии, уверенно двигаясь к своей давней мечте – стать профессиональным визажистом. Знакомые описывали ее как невероятно открытого, свободного духом человека, который по-настоящему любил жизнь и стремился прожить каждую секунду по максимуму. К началу лета 2013 года Хизер Элвис уже около года делила квартиру со своей лучшей подругой. По учебе она продвигалась успешно, и в целом все складывалось как нельзя лучше. Но привычный мир рухнул после случайной встречи в ресторане Tilted Kilt. Встречи, которая запустила незаметную, но фатальную цепочку событий. В один из теплых июньских дней Хизер Элвис работала в дневную смену. В какой-то момент, возвращаясь с подносом на кухню, девушка случайно столкнулась с Сиднеем Мурером. Ему было 37 лет, он воспитывал 3 детей и владел небольшим бизнесом по ремонту кухонной техники в городе.
Между ними завязался разговор, и Хизер Элвис сразу почувствовала влечение. Чуть позже в своих соцсетях Хизер тонко намекнула на новое увлечение к мужчине, написав, что ей почему-то начали нравиться мужчины постарше. К концу июля ее публикации стали еще более смелыми. Девушка открыто адресовала их тайному избраннику, которого называла парнем, что чинит технику у нее на работе. Она регулярно показывала Сиднея Муррера своим друзьям и коллегам, не скрывая эмоций и заявляя, что это тот самый мужчина, о котором она столько рассказывала. Сиднею Мурреру явно льстило такое внимание юной девушки. Он стал заглядывать в ресторан гораздо чаще, даже когда в ремонте не было необходимости, просто чтобы побыть рядом. В июле их общение окончательно переросло из невинного флирта в полноценный роман. Вскоре об увлечении 20-летней Хизер Элвис знал уже практически весь персонал ресторана, и поползли слухи. Одна из коллег позже вспоминала, что над Хизер Элвис часто подшучивали, ведь Сидней Муррер был женат. Но не все шутки были добрыми, некоторые девушки за спиной называли ее довольно обидными словами. Ситуация накалялась, и однажды двое сотрудников даже решили устроить ее жесткий розыгрыш. Они позвонили на рабочую линию ресторана и притворились Тэмми, женой Сиднея Муррера. Однако к августу скрывать очевидное было уже невозможно. Сидней Муррер появлялся у ресторана постоянно, даже в свои выходные. Иногда он приносил девушке кофе и выпечку, а в другие дни просто часами сидел в машине у служебного входа, дожидаясь окончания ее смены. В этот период они оба начали более открыто обсуждать свои отношения с близкими. Сидней Муррер делился с приятелями планами нанять Хизер Элвис няней для своих детей на полную ставку, если они с семьей решатся на переезд во Флориду. То же самое подругам рассказывала и сама Хизер Элвис. Однако окружающим это предложение казалось как минимум странным и двусмысленным, ведь романтическая связь между ними уже ни для кого не была секретом. Они часто разъезжались на своих машинах в самые глухие, изолированные места округа, просто чтобы провести время наедине. Для девушки вся эта ситуация превратилась в изнурительные эмоциональные горки. Сидней Муррер без конца повторял, что глубоко несчастлив в браке и уйдет от жены, однако дальше обещаний дело не заходило. Подруги не раз предупреждали ее, что взрослый женатый мужчина, скорее всего, просто водит ее за нос. К середине сентября вся эта секретность и вечная конспирация начали серьезно изматывать девушку. 21 сентября она, судя по всему, попыталась разорвать эту порочную связь. Ситуация стала по-настоящему токсичной, когда 34-летняя Тэмми, жена Муррера, окончательно узнала об измене и лично набрала девушку. По словам соседки по квартире, которая находилась рядом во время этого телефонного разговора, Тэмми буквально смешала Хизер Элвис с грязью. Она заявила, что муж никогда ее не любил и использовал исключительно для мимолетных интимных встреч. Разгневанная супруга заставила мужа тоже взять трубку. Как позже рассказала следователям соседка, Сидней Муррер начал кричать в трубку, что Хизер Элвис для него пустое место и была нужна лишь для удовлетворения потребностей. Подруга подметила, что они буквально уничтожили Хизер Элвис как личность, полностью обесценили ее чувства и заставили ощущать себя абсолютно ничтожной. Брак Тэмми и Сиднея Муррера со стороны выглядел пугающе деструктивным. Позже прокурор рассказывал журналистам, что Тэмми безоговорочно доминировала в этой семье. Она полностью контролировала мужа, диктовала, где ему работать, в какое время и что именно делать. Сам Сидней Муррер в этих отношениях занимал абсолютно подчиненную позицию. Прокурор также подчеркнул, что Тэмми была вне себя от ярости и не собиралась покорно ждать. Она страстно желала уничтожить жизнь Хизер Элвис. Примерно в то же время, по слухам, Тэмми начала каждую ночь приковывать супруга наручниками к кровати, чтобы тот не сбежал, пока она спит. Она сменила пароль на его телефоне на секретный код и даже заставила его сделать татуировку со своим именем на нижней части живота, прямо над пахом. Сидней Муррер безропотно шел на любые экстремальные условия, лишь бы спасти брак. Однако Тэмми не остановилась на одном звонке.
Ее действия переросли в полноценное, жестокое преследование. Женщина принялась методично названивать на номер телефона ресторана, требуя немедленного увольнения соперницы. Соседка вспоминала, что Тэмми была неумолима. Она непрерывно звонила с телефона мужа, присылала их совместные интимные фотографии и даже видео. В какой-то момент отчаявшаяся Хизер отправила Сиднею сообщение, в котором умоляла угомонить супругу. Она писала, что из-за этих бесконечных звонков руководство просто отправило ее домой посреди смены, и она теряет рабочие часы. С разбитым сердцем, глубоко травмированная предательством любимого человека и напуганная постоянными атаками его жены, Хизер Элвис попыталась начать свою жизнь заново. Она постаралась сместить фокус внимания на себя и даже снова начала ходить в церковь. Но в начале ноября от Тэмми пришло еще более агрессивное и пугающее сообщение. Она требовала, чтобы Хизер Элвис выдала свое местоположение, угрожая, что иначе выяснит все сама, и для девушки это закончится очень плохо. Тэмми заявляла, что дает ей последний шанс перед личной встречей. К этому моменту Хизер Элвис была до предела истощена морально и физически. Она лишь коротко ответила, что Тэмми слишком уж зациклилась на ее персоне, хотя она больше не тот человек, о котором стоит беспокоиться. Девушка искренне не понимала, почему ее не могут оставить в покое. Ее роман с Сиднеем Мурером остался в прошлом, и она хотела лишь одного – навсегда забыть этот кошмар и двигаться дальше. К концу ноября, чуть больше 2 недель спустя, после последних сообщений с угрозами от Тэмми, дела наконец начали выглядеть немного позитивнее для Хизер. Сидни и Тэмми вместе с 3 детьми уехали в 3-недельное путешествие по Калифорнии на своем недавно купленном пикапе «Форд». Пока супруги отсутствовали, Хизер Элвис почувствовала, что может немного расслабиться и, наконец, выдохнуть. По крайней мере, на время она получила покой от постоянного преследования со стороны Тэмми. Но это была не единственная хорошая новость. Девушке удалось получить работу своей мечты. Ее пригласили в салон красоты в качестве визажиста, и она должна была выйти на смену незадолго до Рождества. Хизер Элвис была невероятно счастлива. Она без конца рассказывала друзьям и семье, как сильно взволнована этим событием. Однако оставалось кое-что, что тяжким грузом лежало у нее на сердце, тайна, которая могла сделать всю ситуацию с семьей Мурер гораздо страшнее. В начале ноября Хизер Элвис и некоторые ее коллеги из заведения начали замечать, что 20-летняя девушка заметно набрала вес за очень короткое время. Хизер начала серьезно беспокоиться, что может быть беременна от Сиднея. Глубоко встревоженная и напуганная, она решилась сделать тест на беременность. Девушка воспользовалась им прямо там, в ресторане, но тот тест выдал ошибку, и девушка так и не узнала наверняка, ждет ли она ребенка от Мурера. Позже лучшая подруга Хизер вспоминала этот момент. На тот момент девушка ни с кем больше не встречалась, и Сидней был единственным мужчиной, с которым она была близка. Несмотря на все тревоги, к зиме 2013 года Хизер Элвис, оставаясь неисправимой оптимисткой, решила, что пришло время двигаться вперед и начать жизнь с чистого листа. Она надеялась построить новые отношения, счастливые и здоровые. Именно поэтому она согласилась пойти на первое свидание с мужчиной, с которым общалась совсем недолго, но к кому уже испытывала теплые чувства. Его звали Стив Джерарди. Днем 17 декабря, около часа дня, Хизер и Стив встретились и решили покататься по городу, чтобы посмотреть на рождественские огни, которыми был украшен город. Через некоторое время они заехали на пустующую парковку, где Стив принялся учить девушку вождению на машине. Позже Стив рассказывал, что они договорились увидеться снова на втором свидании. Он отвез Хизер обратно к ее квартире примерно в 1:00 ночи. А уже около 1:45 ночи лучшая подруга девушки получила от нее тревожный звонок. Хизер Элвис была в полной истерике и сильно плакала. Оказалось, что ей позвонил Сидней Мурер. На вопрос подруги, зачем она вообще подняла трубку, Хизер ответила, что звонок шел с незнакомого номера. Девушка взахлеб объясняла, что Сидней уверял ее, будто ушел от жены, раскаивается во всем содеянном, хочет увидеться и быть только с ней.
Подруга сразу же разозлилась и стала умолять подругу не делать глупостей, напомнив, что та наконец-то начала чувствовать себя счастливой и возвращаться к нормальной жизни. Она посоветовала Хизер Элвис просто переспать с этой мыслью, пообещав во всем разобраться утром. После этого подруги попрощались и положили трубки. На следующий день, 19 декабря, местную полицию вызвали для проверки подозрительного брошенного автомобиля – зеленого Dodge Intrepid, который стоял в уединенном месте у реки. Данный участок берега используется как небольшой лодочный причал и находится в самом конце длинной безлюдной дороги, где практически не бывает движения. Машина оказалась заперта, но офицеры быстро пробили ее номера по базе регистрации. В системе тут же высветилось имя владельца. Им был Терри Элвис, отец Хизер Элвис. В тот момент Терри Элвис отдыхал дома. Когда полиция постучала в его дверь, чтобы сообщить о найденной машине, он был полностью сбит с толку. Попытавшись безрезультатно дозвониться до дочери, встревоженный отец согласился немедленно поехать с офицерами, чтобы на месте во всем разобраться. Когда Терри Элвис увидел машину дочери, припаркованную в таком странном и глухом месте, он был шокирован, но поначалу не придал этому страшного значения. Отперев замок запасным ключом, который оказался у него с собой, он разрешил офицерам осмотреть салон. Позже он вспоминал, что из-за того, как стоял автомобиль, первой его мыслью был угон. Он подумал, что кто-то просто покатался и бросил машину здесь. Истинный масштаб трагедии дошел до него далеко не сразу. Страшная мысль о том, где сейчас находится сама Хизер Элвис, по-настоящему накрыла его только тогда, когда полицейские принялись детально изучать оставленные внутри вещи. Когда в салоне не обнаружилось ни сумочки Хизер Элвис, ни ее ключей, ни мобильного телефона, Терри забил тревогу. Он снова и снова набирал ее номер, но телефон был отключен. В отчаянной надежде отец к месту ее работы, однако коллеги девушки лишь развели руками. На работе она не появлялась и вообще должна была выйти на смену только на следующий день. В этот момент Терри Элвис окончательно осознал, что произошло что-то ужасное. Он повторял, что это абсолютно не похоже на его дочь, ведь она никогда не исчезала без предупреждения. Поначалу департамент полиции округа не стал оформлять найденный автомобиль как место преступления. Вокруг не было ни разбитых стекол, ни следов борьбы, ни крови. Тем не менее, следователи незамедлительно открыли дело о пропаже человека. Окрестности причала принялись прочесывать полицейские подразделения и отряды волонтеров. Дно реки начали обследовать дайверы. 20-летняя девушка бесследно исчезла в ранние утренние часы 18 декабря, сразу после свидания. У следствия не было четкого понимания, зачем она вообще снова покинула свою квартиру посреди ночи. Внутри жилища эксперты не обнаружили абсолютно никаких подозрительных следов. Семья продолжала надеяться и ждать того самого человека, который наконец сделает шаг вперед и скажет, что видел, слышал или знает хоть что-нибудь. Дома Хизер Элвис все еще ждали наряженная рождественская елка и нераспакованные подарки. Спустя некоторое время неподалеку от места, где нашли машину, были обнаружены человеческие останки. Однако детальная экспертиза вскоре показала, что найденные кости принадлежали мужчине. Поскольку физические улики практически отсутствовали, детективы начали по крупицам восстанавливать каждый шаг Хизер Элвис в те дни. Стива Джерарди, с которым она провела вечер накануне исчезновения, вызвали на допрос. Следователи тщательно проверили его показания, но очень быстро сняли со Стива все подозрения и отпустили. Пока раздавленные горем родственники и друзья публиковали в сети эмоциональные призывы о помощи и объявляли о крупном вознаграждении за любые достоверные сведения, Тэмми Мурер повела себя совершенно иначе. Практически сразу после исчезновения девушки она сделала то, что окружающие однозначно сочли жестокой кампанией ненависти. На своей странице в Facebook Тэмми опубликовала полный злобы пост, который начинался со слов о том, что пока Сидней изменял ей в сентябре и октябре с некой психически неуравновешенной девицей, а умудрилась пропасть 20 декабря.
20 декабря, после того, как соседка по квартире и некоторые ее прошлые коллеги по работе рассказала полиции о бурных отношениях между Хизер Элвис и Сиднеем Мурером, детективы вызвали мужчину на допрос. С самого начала он вел себя отстраненно и крайне уклончиво. Сидни категорически отрицал, что находился где-либо поблизости от того места в ночь на 17 декабря или ранним утром 18 декабря. Он настаивал, что вообще больше не контактировал с девушкой. В то же время он сделал весьма странное и неуместное заявление. По его словам, примерно в те часы они с женой катались на своем пикапе и спонтанно занимались сексом в общественных местах округа, якобы даже записывая происходящее на телефон. У опытных детективов сразу появилось стойкое ощущение, что им откровенно лгут, но для обвинения требовались неопровержимые доказательства. Когда следователи детально проанализировали историю звонков Хизер Элвис и данные с ее телефона, в деле появились первые серьезные зацепки. В ранние утренние часы 18 декабря Хизер Элвис ответила на звонок с незнакомого номера. Она не могла знать, кто звонит, поскольку вызов шел с уличного телефона-автомата. Разговор продлился около 5 минут. Сразу после того, как связь прервалась, девушка в явной панике начала непрерывно пытаться перезвонить на этот же номер. Начиная примерно с часа 35 ночи, Хизер Элвис набирала 9 раз подряд. Позже один из следователей объяснил это тем, что единственной причиной звонить 9 раз на совершенно незнакомый номер было отчаянное желание связаться с человеком, который только что с ней разговаривал. Она явно требовала продолжения беседы. Следователи отследили этот номер до уличного автомата, расположенного рядом с автозаправочной станцией. Изучив записи камер видеонаблюдения, они обнаружили, что некий мужчина действительно пользовался этим таксофоном ровно в те минуты, когда шел звонок на мобильный Хизер Элвис. Когда детективы прямо спросили Сиднея, не он ли стоял у того автомата, он сначала пытался отпираться, но затем под давлением улик запутался в показаниях и признался, что действительно звонил ей, якобы для того, чтобы просто попросить оставить его в покое. Тэмми также допросили. Во время допроса она много рассуждала об их браке и хладнокровно отрицала любую причастность к исчезновению девушки. Тэмми утверждала, что ей абсолютно все равно, даже если ее муж переспал бы со 100 женщинами, и ее это совершенно не задевает. При этом она сразу же попыталась очернить пропавшую, заявив, что Хизер Элвис была психически нездорова. Тэмми уверяла, что сама в свои 20 лет вела себя совершенно иначе и никогда бы не опустилась до подобного сталкерства. Однако следователи предпочли верить фактам, а не заявлениям супругов, и продолжили собирать записи со всех доступных камер видеонаблюдения в округе. Вскоре они наткнулись на еще более изобличающие улики. Выяснилось, что незадолго до звонка с таксофона Сидней Мурер попал в объектив камеры в местном супермаркете Walmart, где покупал тест на беременность. На допросе он принялся отрицать, что искал этот тест для Хизер Элвис, уверяя, что купил его исключительно для жены. Еще более весомые доказательства предоставили дорожные камеры, установленные вдоль уединенной трассы. Темный пикап марки Ford, полностью соответствующий описанию автомобиля Сиднея Мурера, был зафиксирован в 3:36 утра, когда он двигался в сторону причала, туда, где позже найдут брошенный автомобиль пропавшей девушки. Та же машина попала в кадр снова в 3:46 утра, когда на полной скорости уезжала из этого района. Позже эксперты доказали, что машина на видео на 100% идентична пикапу Сиднея Мурера. Это означало, что именно он был последним, кто разговаривал с Хизер Элвис по телефону, и, по мнению следствия, скорее всего, именно он последним видел ее живой на безлюдном причале у реки. Опираясь на данные сотовых вышек, детективы по минутам воссоздали финальный маршрут мобильного устройства Хизер Элвис. В 2:30 ночи ее телефон снова зафиксировал попытку набрать тот самый таксофон, с которого ранее звонил Сидней Мурер, но ответа не последовало. Затем сигнал появился в районе, где нашли ее машину, пробыл там еще 15 минут, и именно оттуда был сделан последний исходящий вызов на личный номер Сиднея Мурера,
который тот предпочел проигнорировать. Затем телефон вернулся к дому Хизер, где оставался около 5 минут. В 3:25 утра был зафиксирован еще один звонок на номер Сиднея. На этот раз он поднял трубку, и их разговор продлился около 4 минут. В 3:37 утра сигнал мобильного Хизер переместился снова к причалу. Примерно через минуту с ее телефона последовало 3 вызова на номер Мурера, но ни на один из них он не ответил. В 3:41 утра была совершена последняя попытка дозвониться до него, которая тоже закончилась тишиной. А в 3:42 утра телефон Хизер Элвис, судя по всему, был полностью выключен. Эти данные геолокации идеально, минута в минуту, совпали с записями дорожных камер видеонаблюдения, зафиксировавших пикап Сиднея по пути к причалу, что стало неопровержимым и самым мощным доказательством обвинения. Еще более тревожные детали всплыли после того, как следователи получили ордер на обыск дома супругов. Выяснилось, что 20 декабря пара подозрительно избавилась от своей старой домашней системы видеонаблюдения, а уже 21 декабря установила совершенно новую. Поскольку прежние регистраторы бесследно исчезли, детективы изъяли новое оборудование. Кадры с него зафиксировали, как Сидней и Тэмми тщательно, до блеска отмывают пассажирскую сторону своего пикапа, а затем сжигают в костре тряпки, которыми чистили салон и кузов. Это произошло ровно в тот день, когда они монтировали новые камеры вокруг дома. Наконец, в феврале 2014 года, после долгих месяцев ожидания, полиция объявила о грандиозном прорыве. Новость, которой так ждала общественность, для многих не стала сюрпризом. Сидней и Тэмми были официально арестованы. Вскоре обоим предъявили обвинение в похищении человека, а чуть позже, несмотря на то, что тело Хизер Элвис так и не было найдено, им инкриминировали и убийство. Однако главная проблема никуда не исчезла. Местонахождение девушки оставалось неизвестным, а арестованные супруги хранили молчание. Комментируя эти события, Терри Элвис признавался журналистам, что, хоть подозреваемые и оказались за решеткой, никакой радости от этого нет, ведь его дочь все еще не вернулась домой. До этого момента расследование продвигалось медленно. Полиция неохотно делилась информацией, резонно опасаясь, что любая преждевременная деталь в прессе может нанести непоправимый вред следствию. Ключевой импульс делу дал сам отец Хизер, который лично изучил распечатку звонков с ее мобильного и обнаружил шквал вызовов на один и тот же номер в последние часы перед отключением телефона. Этот номер, как позже подтвердили родители, принадлежал 38-летнему Сиднею Муреру. Несмотря на очевидные мотивы и подозрительное поведение пары, прямых физических доказательств для удержания об убийстве не хватало. В итоге прокуратуре пришлось официально снять с Сиднея и Тэмми обвинение в убийстве, оставив в силе лишь статью о похищении. Закон запрещал супругам публично обсуждать детали уголовного дела, однако они нашли лазейку и начали активно использовать социальные сети, агрессивно заявляя о своей невиновности и утверждая, что их коварно подставили. Сидней Мурер даже дал эмоциональное телевизионное интервью. На камеру он жаловался, что лишён возможности защитить свое имя и как сильно происходящее бьет по его собственной семье и детям. Он уверял зрителей, что все это чья-то грязная игра, а та волна ненависти и злобы, которая обрушилась на них со стороны совершенно незнакомых людей, его искренне поражает, ведь они с женой не совершали ничего противозаконного. С момента предъявления обвинений Сидней Мурер жаловался, что потерял буквально все, ради чего трудился всю жизнь, и больше не может устроиться на работу. Пока дело медленно продвигалось через дебри судебной системы, он, невзирая на колоссальные расходы, упрямо твердил, что не прекратит борьбу. Мужчина уверял, что если признается в том, чего не совершал, то настоящий похититель или убийца так и останется безнаказанно разгуливать среди местных жителей, и никто об этом даже не узнает. Вскоре Сидней Мурер нажил себе еще более серьезные неприятности, грубо нарушив судебный запрет на публичные комментарии. В итоге за неуважение к суду его отправили за решетку на 5 месяцев.
Тэмми тем временем продолжала публично разыгрывать роль жертвы, заявляя, будто весь город готов распять ее из-за волны распространяемой лжи. Шли месяцы, сменялись годы. В 2017 году Сидней Мурер был признан виновным в препятствовании правосудию и приговорен к 10 годам заключения. Только после этого наконец стартовал долгожданный судебный процесс по делу о похищении Хизер Элвис. Разбирательство привлекло колоссальное внимание прессы и вызвало острейший резонанс в обществе. К тому моменту с ночи, когда девушку видели живой в последний раз, прошло уже долгих 6 лет. После бесконечных заседаний, допросов десятков свидетелей и изучения целой горы косвенных улик, присяжные в 2019 году наконец огласили свой вердикт. Чтобы признать Тэмми виновной в похищении человека и сговоре, коллегии потребовалось менее 2 часов обсуждения. Сама подсудимая до последнего со слезами на глазах уверяла, будто вынуждена умолять о пощаде за то, к чему не имеет ни малейшего отношения. В конечном счете, Тэмми приговорили к 30 годам тюремного заключения по каждому из пунктов обвинения с условием отбывания сроков одновременно. Вслед за ней к 30 годам тюрьмы за похищение и преступный сговор был приговорен и Сидней. Но даже этот вердикт не принес родным долгожданного успокоения. Самые болезненные ключевые вопросы по-прежнему оставались без ответов. Где сейчас Хизер Элвис? Что именно произошло на том причале посреди ночи? И будет ли когда-нибудь найдено ее тело? История Хизер Элвис – это трагическое напоминание нам всем о том, как человеческий эгоизм, уязвленная гордость и слепая ярость способны в одночасно уничтожить чужую жизнь.